Если же говорить, например, про оборудование, про холодильное и морозильное, то там Артуру Брендшефу удалось найти прям классное оборудование, прям саги, прям крутое. Он там и ездил на склад, и смотрел, и щупал, и они включали, и перепроверяли. То есть, ну, тот, кто работает с таким оборудованием, знает, там, саги это очень крутое и классное оборудование. По поводу печи, мы печь поставили Unox Baker Top. Это классная печка, она классно печет, то есть цена-качество, можно что-то ставить получше, но как бы зачем? То есть всегда у нас есть определенная цель, и мы ее преследуем. Так вот, если подытожить по оборудованию, то мы максимально влезли в приемлемый бюджет и все организовали так, как нужно.